Итак, к новостям. Трещины, проваливающийся асфальт, капающие трубы в подвале и развороченный двор. Таков результат работ, направленных на повышение эксплуатационной надежности многоквартирного дома номер 155А по улице Горького. Цена вопроса – 25 миллионов рублей. Как жить в доме, эксплуатационная надежность которого, по мнению жильцов, только ухудшилась, узнавала Виолетта Кармазина. 20 лет жильцы дома 155А по улице Горького ждали ремонта. В декабре прошлого года этот многоквартирный дом стал участником федеральной программы «Жилище» по повышению эксплуатационной надежности. Должна была решиться проблема просадки грунта, разрушения стен и многие другие. Результат налицо. Трещины, ямы на свежем асфальте, кое-как залатанные швы. Водоотливы не закреплены и находятся выше уровня тротуара. Заплаты из свежего асфальта только усугубляют ситуацию, создают прекрасную емкость для дождевой воды. Вот это вот он, приклеенный, который вот он бери его и уноси. Здесь много, здесь не 2 тонны и не 3 тонны воды соберется. Здесь кубометры воды после дождя собирается здесь. Это все идет под дом. Ни штукатурки, ни покраски жители так и не дождались. В подвале, ранее сухом, теперь стоит вода, а трубы холодного водоснабжения протекают. В помещении узлов учета лужи, вместо железной двери пустой проем. Изоляция намотана наспех и толком не закреплена. Раствор на полу крошится буквально от взгляда. Электропровода примотаны к трубам водоснабжения. Состояние дома только ухудшилось, и в этом мнении жильцы единогласны. Полностью здесь идет вода. Вот она. Откуда? Они говорят, у вас трубы хорошие. Все. Здесь вот трубы, старики, которые заходят в квартиру. Вот смотрите, как льется вода здесь. Смотрите. О. И льется вода полностью. 20 мая истек срок исполнения работ по благоустройству. Двор превратился в пересеченную местность со строительным мусором. Теперь пользоваться дорожкой можно только в сухое время года, а детской площадкой с особой осторожностью. У технадзора все по графику. Состояние дома и двора оценено по высшему разряду. Испорченные газоны, груды грунта, вывороченное дерево и глыбы, асфальт, положенный в нарушение технологии прямо на землю, по-видимому, относятся к новым, высшим стандартам качества. И мы хотим узнать, куда же деньги делись, что нам сделали, Мы имеем на это право. Мы ждем, мы здесь живем, и наши дети здесь будут жить, и внуки будут жить. И мы 20 лет ждали этого всего. Мы обратились за комментарием в отдел технадзора управления городского строительства. Отметив, что все заложенные в смету работы выполнены, представитель надзора отправил нас к высшему руководству. В тот момент, я говорю, руководил всем этим Долгунов. Вот ему задайте вопрос. Получается, отвечать за выполненные работы и потраченные федеральные деньги некому. Жильцы дома настроены решительно. Искать же ответчиков дальше, по-видимому, будет прокуратура. Виолетта Кармазина, Сергей Овчаренко. Новости ВТВ.